шарф в рукаве и перчатки в карманах, шепчет под дождь и до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. И опять вокзалы, опять поездами, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес послышится слово «Прощай». Прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «Верь». Извиняюсь, что меня так долго не было, просто дела, да я хотела уже забросить, думаю, ну что я забрасываю-то нафиг. И думаю, выложу видео. Что думаю, да, времени нет вообще. Дела у меня. Дела. Не дело, а дела. Но потом решил, короче, да, пока время есть, выложу видео. Постараюсь регулярно выпускать видео. Всем пока.